В этом видеоролике мы познакомимся с молодым человеком, который приехал отдохнуть в гости к родственникам на пару недель и остался жить в Грузии. Мы познакомились на грузинском вечере дегустации вина и сыра. И с того момента я загорелась желанием, в принципе, взять интервью у хозяина Зии Хайдарова и также у Кирилла. Этот ролик будет не совсем информативным в плане информации, но он ориентирован больше на поднятие настроения, например, или просто послушать интересного человека, его историю жизни. То есть это пример приличного, современного молодого парня. Не очень часто встречаются достойные люди, я бы сказала, которые умеют себя вести, говорить не на жаргоне, а очень красивая связная речь. В общем, приглашаю вас к просмотру и знакомству с Кириллом. Итак, мы в гараже. Как видите, это небольшое помещение. По периметру стен расположены полки, на которых абсолютно разные, интересные, музейные не только, вещицы и экспонаты. Каждая книжка, замочек, радио, чайничек, все с душой. Вот прям видно, что это не просто купленный сувенир для украшения интерьера. А вот вообще вот эти все... Всем предметам, все такое, можно сказать, ретро, всему дают вторую жизнь. Ну это откуда все приносится? Все, ну, допустим, вот это радио, это было радио дедушки Зии, хозяина гаража. Да, его привезли с Японии. Ого. Да. То есть в какие-то года это была крутая очень вещь, Да. потому что, ну, это же первая, так сказать. Да, Вот. когда они... Вот. А вон, смотри, фильмоскоп есть. Что да? за фильмоскоп? Это что значит? Смотрите, что... Я даже сама не знаю, что это значит, но я представляю, что это что-то... пленки, наверное, чтобы крутить на экранчике, да, заряжать. Да. Ну-ка. Ух ты, смотри. Точно! О, Слайды. ничего себе. Понимаете, вы включаете слайд, и у тебя на стене будет транслироваться вот такие вот картинки. Прикольненько. Обалдеть, слушай. Что там написано? Ленинград, завод. Какой год не видно, да? Блин. Катя, это такого мы даже не найдем, если даже захотим под заказ. Понимаешь, это Да. можно найти только в каких-то конкретных местах случайно. Вот. Абсолютно бомбас. Так, что у вас самое еще старое? Делаем ревизию старинных вещей. Ревизия старинных вещей. А откуда вообще эта пианино появилась? Это тоже семейная реликвия, да, получается? Вроде бы, это я точно не скажу. Или это Зия в детстве? Ля-ля-ли! Возможно, у нас всесторонне развиты, поэтому я не удивлюсь. Да. Вот это нам принес тоже друг заведения. Это чаша тоже. Это кофейник. Да, Это, по-моему, кофейник для кофе. для кофе. Пить кофе. Это очень старая вещь. Принес, подарил. Что еще сказать? Наверное, в частности, да, люди приносят какие-то Да, интересные штуки. Что-то было. Просто Рот. механизм. Из него тоже дегустируют? Ну, если хотите. Однажды, значит, когда мы с Федей были в Улеках, произошла такая смешная ситуация. Значит, мы на пляже встретились со знакомыми, которые отдыхали непосредственно в одном доме отдыха. И я говорю, ну что вы тут ходите, бродите, уже же можно идти в отель, типа, да мы прячемся. Я говорю, от кого? Говорит, ты понимаешь, у хозяина отеля сидит днюха, и если я туда попаду, а у них на стенах вот такие висят роги, и если меня начнут с этих рогов, а тут принято, нельзя отказываться. Да. И, короче, говорит, ладно, я, наверное, сейчас будем идти вот такими тропами. Ну и, короче, когда мы проходили мимо дома отдыха, уже стол был накрыт. И он такой, ладно, я пошел.
А у вас какой-то манюня еще такое-то. Ставишь бутылку. Да, открываешь, ставишь сюда бутылку, она зажимается. После этого ты просто берешь, сюда кладешь пробку, и защелкнул. Все. Класс. Вот это удобная штука. А мы все дома пихаем вручную. Да. Класс. Вот так зашел. Видишь, как здорово. Это когда люди, наверное, приходят покупать, да, как-то надо. А, нет, вы же часто их открываете, и вам надо их Нет, нет, открыть, нет. да? Мы когда бутылку открываем Ага. уже для использования Да. здесь, в гараже, мы пользуемся вакуумными такими пробками, чтобы откачивать воздух, потому что контакт с кислородом состаривает очень быстро вино. А так мы разливаем вино и уже сразу же закрываем его пробкой, и через пробку выпадает намного меньше кислорода, вино состаривается медленнее, получается. Да, и мы его храним уже в подвале, либо в этом подвале мы храним красные вина, чаще, да. В том подвале мы храним белые вина в основном. А, вот еще там Да, у есть нас двухпудовый. половицы, получается. Здесь, да, такое, видите, решение интересное. Очень интересно. Оно поднимается одной цельной или это 3 маленьких Нет, крышки? она поднимается одноцельно. О, Могу прикольно. показать. А ну-ка. О, класс. Смотри, смотри, раз. Прошу внимания. Вот он цвет играет. Типа это как... Ого, ничего Да, себе. У нас специальная температура, где-то около 10-12 градусов для хранения красного вина. Это Самое получается то, да. лестница, чтобы спуститься. Да, это лестница, чтобы спуститься. Только тут какая-то странная последняя ступенька, она какая-то, мне кажется, Высокая? чересчур высокая. Это тест. Раз, он Для высокий меня, да. парень. Ему как раз под его рост. Все отлично получается. Здесь раньше был гараж дедушки Зи. Здесь стоял москвич. А с каких Да. годов по какие? Это я точно вам не скажу. Но это было в советское время. Потом сколько времени гараж просто стоял и функционировал как гараж. Тут стоял москвич. Это была, соответственно, ремонтная яма, как мы привыкли видеть. Да, и в дальнейшем уже переоборудовано под хранение вина, под погреб. А так все осталось точно так же, как и было. То есть ничего тут особо не переделали. менялось. Да, не менялось. Я нашла еще один рог. Это знаешь, Анастасия, типа... за спиной еще один. Подожди. Вон он, точно. Так я же тебе говорю, что не просто они тут висят. Да. Чем больше тут находитесь, тем больше всяких таких мелочей. Да. А, Первое весы впечатление. для чего? Весы. Да, ну вот это вот чаша, это же весы, очевидно. Сыр, что ли, взвешиваешь? Да, да. А там что-то лежит. Сейчас тут у А, нас это лежит чаевые там это, хранятся. да, денежка и также На счастье. герб этого заведения. На счастье, получается. Что получится? Оно... Подожди, сами весы тоже, по-моему, очень довольны. Или это уже просто сувенирчик какой-то? Или это настоящие такие? А, нет. Настоящие, да? Тогда вот. Я, кстати, таких и не видела, не кажется, чтобы и крюк был. и Да, вот только на такая- картинке такие встречала. Смотрите, да. Ну, Кстати, да, вот когда заходишь, ты не можешь быстро... Работает. Да. Сейчас чисто мужской коллектив собрался. Мы не как администратор, мы как хозяин. То есть это наш гараж, и Да. мы хозяин. То есть, Да. То есть мы все. Понимаю. Да. Но, тем не менее, какие-то же обязанности, да, надо выполнять изо дня в день. То есть Конечно. пришел, Конечно. И- Каждый день у нас есть штатные обязанности, то есть мы проверяем правильное хранение вина, сыров, допустим, проверяем кассу, соответственно, ведем работу с финансами. Также в наши входят обязанности, ну, соответственно, предоставлять людям информацию о вине, да, истории вина и хорошее настроение. это Конечно же. происходит как? В смысле, на церемониях или на Нет. дегустации или... Это мы рассказываем просто людям, которые пришли сюда, потому что не все люди разбираются в вине. И наша задача не продать и заработать как можно больше. Наша задача развить культуру вина. Федь, пожалуйста, Потому не что суй туда пальцы. грузинское вино, оно не так известно
Вот, ну, настоящее, как его нужно пить историю культуры вина. Арат. Тут и смотрите. Да. Ой, блин. Так, нам очень красиво рассказывали про культуру. Я запомнила, что вы сказали, что задача, чтобы развивать культуру вина. Вот. И вообще, как бы, ну вот, что вы там еще вот интересное у вас такая была. Да, то есть начинают люди забывать традиции, начинают забывать то вино, которое производят. И наша задача популяризировать именно грузинское вино, нефильтрованное, органическое, для того, чтобы люди приходили, пробовали, рассказывали другим, а не просто сели, выпили и закусили. Да. Для того, чтобы люди понимали, что такое настоящее вино. Да. А также у нас есть сыры грузинские. И можно сказать смело то, что процентов 90 грузин даже не знают о существовании этих сыров. Потому что эти сыры, они региональные в основном. И у нас в Грузии знают только два вида сыров. Основные это мирули, да, и сугуни, все. То есть ты придешь на рынок, на базар, и эти два вида только увидишь в основном. У нас же есть довольно-таки 6 видов сыров мы предлагаем людям. Да. Это получается какие? Напомните, пожалуйста. Есть список огласить. Бони, я помню, был сыр Бони по имени какой-то... Бона. Да, Бона. А потом Тилани. Танили. Тенили. Да. Тенили, Альша. Так. Аль. Или... Вот что у это нас такое есть было? списочек. У нас меняется, мы добавляем постоянно какие-то нету сейчас в наличии. Также два сыра вы можете увидеть, они под защитой ЮНЕСКО. То есть Это Телани, еще какой? Танили и Дамбалхачо. Дамбалхачо. Да. Вот, ну вот Ашмела. Вот, Ашмела, да. Ашмела. Похоже на маршмеллоу. Да. А вы лично какой предпочитаете? Вообще? ну, Вам нравится вкус? Мне в основном. Показать? Ну, то есть Танили это сыр для всех, можно сказать так. Универсальный. Да, действительно, всем абсолютно он нравится. Мне нравится Танили, и также я люблю вот Дамбалхачо. Мне нравится. И еще постепенно я начинаю распробовать козий сыр. Козий. Да, козий. Но у него есть специфичный. Да, он вот такой этот вот. специфичный, он некоторые пробуют и что за мыло. А если попробовать чуть больше, такого у него послевкусия, подумать немного, прикольно. Прикольно. Если Да. подождать немножко, Да. может быть он раскроется вот уже Да. по-другому. Книги на продажу. Книги это на продажу, да? Да. Они сейчас стоят больше как сувениры, но также они продаются. В дальнейшем планируется везде перенести, создать библиотеку в том доме, как я понял. И будет интересный список, да. Библиотека Книги. именно как для посетителей библиотека. Да. То есть То есть прийти, вы можете посидеть, пойти. почитать. Да, и также приобрести, какая книга вам понравится. Книги на 3 языках, английском, русском и грузинском, соответственно. На абсолютно разные темы, там начиная от развивающей до... Книга на 3 языках. Да. А как это так? Это вы распечатываете как-то их? Ну, Нет, Как? это закупается. закупки просто есть так вот эту книгу купить в нескольких вариациях.
Здорово-то как! Ух ты! Вы возьмите Обалдеть. какой-нибудь, полистайте. Давайте сейчас секунду. Вот смотрите, грузинские. А есть А мне- вино на русском? Про вино. А вот это что за альманах? Это выпуск колоссальный. Это Витязь Тигровой школы. Там картинки есть? Картинок нет, это Там позолоченные страницы, я смотрю. У нас А. есть вот такого формата, тоже книжка. святыня грузинской литературы. Не слышали никогда Витязя Тигровой? Очень знакомо Пожалуйста. звучит. С писателя Шота Руставели. Мгм. Очень. Это как Все слышали это Ой, имя, иллюстрация. все слышали. никто и не знает. Тут это как Мало. вторая Библия, можно так Обалдеть. сказать, да. Это роман, можно так сказать, написан в такой стихотворной форме. Тут история о любви и дружбе настоящей. Описывается, Витязь называется, да, да? Витязь в тигровой шкуре. А картинка там есть хоть одна? Нет, картинок тут, пожалуй, Ребята, нет. Они есть. Смотрите. О, смотри! За 18+ надо на ролик будет ставить. После Блин. таких картинок. Давайте еще. Что еще найдем? Ну ладно. Видишь как? Покажите ту картину. Да, успокойся. О, еще вижу. Вот вы открыли. У вас Смотрите. легкая рука на картинках. Обалдеть. Так тут картинки очень крутые, смотри. Да, красивая Очень. графика, очень проработанная. Мне такое Прям нравится. разные ситуации. Очень интересно. Есть отличный перевод на О, русский язык. Смотри. Да. Витязь в тигровой шкуре. Может, даже есть какие-то фильмы уже? Ну, Нет. Нет? Ни Да. фильмов, ни спектаклей на эту тему нету, хотя мгм. это было бы Очень круто. очень круто, да. Потому что книжечка-то не маленькая вроде бы, да, и Да. там достаточно страниц. Очень, я читал это произведение несколько раз в оригинале и также с переводом на русский. Замечательно, Да вы серьезно. что? Я читал запоем просто от корки до корки, и если так пообщаться с грузинами, многие пестрят фразами, цитатами с этой книги. Да вы что? Да, поэтому В русском надо стоит, переводе да. читать. И Всё, в русском переводе кстати. тоже отличный перевод советую. Книга переведена на достаточно много языков, поэтому, думаю, проблем не возникнет с поисками. Отлично. Ой, Спасибо вот. большое. Ну, ребята, мы попали в очень интересное место, где доброжелательные, так сказать, люди, вкусное вино, вкусные сыры, хорошие книги, интересные темы для общения, беседы. Вот. Поэтому мы скоро начнем интервью. Ну, типа того. Так, вы приехали на 2 недельки отдохнуть когда? В 2014 Так. 4 июня в аэропорт Тбилиси. Рейс Киев-Тбилиси вроде был. Ага, вы из Киева, да? Я с Херсона. Ну, Да. тоже из морей вроде бы как. Что? Ну, Херсон там тоже море. Да, рядом. И я вообще, можно сказать так, южанин, потому что я успел пожить не только в Херсоне, но и в Николаеве, в Так. Одессе. Да. И вот теперь приехал отдохнуть на 2 недельки, потом остался на месяц. Сначала в Тбилиси были, да? Я в Тбилиси прилетел, там нас встретили родственники, мы переночевали, и мы проехали, можно сказать, через всю Грузию на машине сюда, в Батуми. Тут тоже у меня есть родственники. Они нас встретили, я жил у них 2 недели, потом они мне говорят, зачем ехать, лето, слушай, море, пляж, Оставайся. да, хачапури, оставайся. Да, я остался на месяц, потом остался на все лето так, и потом приехал, собрал вещи и То вернулся. есть вы вернулись домой, Да, взяли взял все, вещи, что да. надо. И приехал, и вот уже 5,5 лет я нахожусь тут в Грузии, учусь, работаю. А Просто- учитесь... Нет, вроде бы, я не забыл подготовить. Ничего, давай. Начало в 5?
Или... Учусь я в Бадунской морской академии. Морской академии? На моряка? Да, я буду судовой механик. До этого окончил Инженерный колледж. Там тоже морской университет есть и колледж при нем. Можно поступить после 9 либо после 11 класса. Там закончил курс на моториста. Да. Теперь, так сказать, повышаю квалификацию. Заканчиваю высшую академию. А как вы Высшее совмещаете здесь работу, например, и учебу? Чем мне нравится еще это место, помимо того, что тут такая идеология, тем, что тут классный график и наш главный, он всячески способствует тому, чтобы мы учились и развивались не только в этой сфере, но и помимо этого. Поэтому график тут очень удобный для меня. И позволяет мне одновременно и учиться и работать. Ну, учитесь, например, завтра у вас учеба полноценная, или вы как-то уже не обязательно посещение? Нет, у меня полноценная учеба. Просто сейчас у нас идет система 5 неделек. 3 пятинедельки мы набираем определенное количество баллов для того, чтобы выйти на заключительный экзамен, чтобы закрыть курс. Сейчас у нас закончились эти 3 пятинедельки, и неделя отдыха, так сказать, подготовки до к заключительным экзаменам, поэтому завтра мне никуда не нужно. Завтра можно работать. Да, завтра нужно работать, да. Ну, завтра, наверное, ребята другие выйдут, потому что я на этой неделе... Если вы сейчас начали здесь работать, то что вы делали все в другое время? Я до этого, то есть прошлый год у меня была подготовка, и я готовился к вступительному экзамену, и у меня в день было около 4-5 занятий. Дополнительно, также, кроме этого, я занимаюсь спортом. Каким? Дзюдо. Я начал еще в Украине, потом приехал сюда. В Грузии довольно-таки сильная школа дзюдо. Можно сказать, Грузия один из лидеров на мировой арене дзюдо. Выступал от имени Грузии. Ездил также на международные соревнования. Довольно-таки удачно. Но потом стал выбор либо учеба, либо спорт. И я выбрал учебу. Да. Поэтому с таким уже более профессиональным занятием спортом я закончил. Так, и просто поддерживаю форму для себя, чтобы... Вы иногда занимаетесь, ходите в зал или Конечно, непосредственно ходите в тренинг? Я хожу в зал, просто физической подготовки, и также хожу к ребятам в зал борцовский, где мы отрабатываем приемы, боремся. То есть это все не забывается, просто уже на уровне для себя? Да, уже просто для себя. То есть, да, уже не стоит каких-то задач там покорять вершины в этой сфере. Уже, так сказать, другие ценности, не ценности, но предпочтения. Покорять вершины в плане учебы, да, и личной жизни. Да. Обалдеть. Тогда, если не секрет, сколько вам лет? Потому что очень так много успели и молодо выглядите. По вашему, сколько мне будет? Ой, ну, судя по вашему опыту, я не знаю, уже, наверное, лет 25-24. Хорошо, но на самом деле нет. Мне сейчас исполнится 20. 20? Да. Ребята, я в шоке. Да ладно, серьезно, 20 лет? Да. И вы уже столько всего повидали, столько везде побывали, пожили. Да. Это все благодаря моим родителям, которые меня постоянно поддерживают в любых моих начинаниях. Да. То есть финансовую поддержку дают всегда родители. Главное, чтобы вы себя искали, что вы хотели бы делать. Да, то есть не только финансовую, они мне в первую очередь дают моральную поддержку. То есть для меня это самое главное, потому что финансы можно найти. Первый раз вы уехали из дома? Первый раз, пожалуй, 12 лет. 12? Да, я учился в Николаеве в спортивном колледже, можно сказать. У меня на факультете дзюдо. Это Николаевское высшее училище физической культуры было.
У нас тренировки были 2 раза в день. И в перерыве между ними у нас была учеба. Обычная школа, где-то, только с более такими упрощенным условием, потому что мы спортсмены. Да, там я учился год до того, как переехал в Грузию. Как раз вот в 8-й, в 9 классе я переехал в Грузию. Ну, И это пришлось рано, покинуть это это. очень рано. Но при этом родители Да, как бы вас... да. То есть вы сами сказали, я хочу, да? Да, я хочу, и они сказали, хорошо, без проблем, потому что, ну, все-таки было проще меня отпустить сюда одного, потому что у нас есть родственники тут. Пускай был долгий период мы с ними не общались, потому что в 90-е 2000-е связь с ними потерялась. До этого у нас, мне отец рассказывал историю нашей семьи, что раньше собирались у нас дома со всего Советского Союза, приезжали наши родственники, так могли сесть за одним большим столом, и мой прадедушка, он был, так сказать, главой нашего рода. Поэтому все приезжали к нему за советом, пообщаться, просто спросить, ну, можно ли так поступить или как-то так. Ну, Дайте совет. Да, звучит, да, конечно, но на самом деле я могу сказать, что да, он был действительно умный, и могу гордиться то, что у меня такой предок. Он же, жили на то время в Украине. Да, он жил в Украине, но его сестра была замужем за грузином тут, поэтому отсюда у нас родственники тут такие дальние, но в то же время настолько близкие, что как одна семья. Но с Грузией, в смысле с национальностью, никто не связан. То есть как-то так получилось, что с Украины чисто... Ну... Да, ну получается, сестра моего прадеда, она вышла замуж за грузина. Если так посмотреть, то да, у меня нет грузинских Но корней. тем не менее, ваше семейство вот так вот живет в Грузии достаточно уже давно. Ну да, родители, да, мои. А родители сами уже переехали сюда или Нет, еще там, они, в Херсоне? да. Они в Херсоне сейчас довольно-таки редко, они занимаются бизнесом, и сейчас в основном находятся в Одессе, то есть развивают свое предприятие в Одессе. Да, в Одессе А в также- Одессе что, не понравилось? В Одессе, нет, в Одессе я был маленький, когда жил, и к Одессе у меня особая любовь. Я люблю этот город. Он такой Колоритненький. колоритный, да. Очень. Чем мне нравятся, кстати, южные города, Так, все такие вот возле моря, так. они очень колоритные. Ага. Тут что-то такое особенное Народ есть. какой-то, есть да. душа, да? Да, Вот что такое вот, все теплое всё- такое. Да, вот. Вот хочется приехать и остаться. Да, Все, да, ребята, да. я с вами. Это да, это Поэтому, есть. да. Ну, я бывал, так как я спортсмен, я ездил на соревнования в разные города. И вот первое впечатление о городе, допустим, возьмем тот же Киев, куда все стремятся у нас в Украине, там, центр. У меня это поставляет не очень хорошее впечатление, там приезжаешь какой-то холодный такой, все ходят хмурые. Приезжаешь в Одессу, солнышко, море, все ходят веселые. Жизнь сдалась. Сразу. Это да, это в Батуми так вообще, все спокойные, куда спешить. Завтра все сделаем, Да. успокойся, Да. давай Да. похаваем, попьем, поговорим, подышал. Вот это прикольно, но в то же время это плохо. Потому что вроде бы, когда ты молодой, надо развиваться, надо двигаться, да. А в Батуми так, ой, Ладно. завтра сделаю. Это не к спеху. Как вы борете в Да. себе вот это, ну, подавляете? Как вы? Все-таки вы работаете и учитесь, значит, вы секрет противоядия выявили. Противоядие есть. Главное завестись и не останавливаться, пожалуй. Потому что я чувствую, когда я даю себе отдохнуть больше, чем положено, Войти после потом этого тяжело. вернуться обратно и взять тот же темп, который был, крайне сложно. Крайне сложно. Потому что начинает вот это всеобщая лень тебе просыпаться. И в итоге
приходится Как потом... часто у вас отпуски, каникулы или как? Отпуски на работе или... Ну, вообще, да, вот, типа, поехал я там, или отдыхаю дома, сижу там 2 недели, ну, как обычно у людей бывает. Или у вас такого не бывает? Ну, у нас в академии, соответственно, каникулы, как у всех. Это все грузинские там национальные праздники. И также после завершения курса, там, месяц где-то отдыха, сейчас у нас должно быть вот, в феврале. Мы заканчиваем, месяц отдыхаем, и в марте, в середине марта мы где-то возвращаемся с новыми силами. И вот этот момент вот уже надо... Да, вот этот месяц нужно пережить, так сказать, потому что будет потом, да. Но, надеюсь, у меня получится съездить домой. Когда вы планируете? Вот как раз в феврале я хочу съездить на свой день рождения домой. Да. Вы февральский? Да, я февральский. Обалдеть. Это какого числа? 22-го. О, на 23 февраля прям. Ну да. То есть получается такой некий... Ну, у меня даже в паспорте так написано 22.02.2000. То есть из двух и нулей. Да, все прекрасно. Там будут папа, мама или вы просто едете как домой и все? Я еду туда как домой, но, соответственно, там будет папа, мама, также у меня бабушка, там 2 бабушки. И сестра у меня тоже в Киеве, она живет сейчас, правда, но надеюсь, что мы повидаемся хотя бы пару дней, потому что она тоже работает. Да, если возьмет отпуск, то, думаю, сможем провести пару дней в кругу семьи в полном составе. Очень интересно. А здесь у вас родственники, вы говорите, тоже тети, дяди или как? Да, здесь у меня, так сказать, двоюродные тетя, сестра и брат моего отца. Вы живете непосредственно с родственниками или отдельно? Сперва первые 2 года я жил у дяди, за что ему большое спасибо, он меня принял как второго сына, можно так сказать. Такого, честно сказать, мало где я видел, чтобы совсем постороннего человека так приняли к себе, и он действительно меня воспитывал как своего сына, можно так сказать. И у него есть сын и дочь, которые старше меня где-то на 10 лет, можно так сказать, в среднем. И вот он говорит, Феми Кирилл, мой Кирилл, переводит с грузинского. То есть он не отличает меня от них и всегда... А он вас случайно не учил в детстве пить вино? Пить вино учил, я тоже об этом сейчас думаю. Да. А ваш отец случайно не был против этого? Мой отец был против этого. А сейчас говорит спасибо? Слушайте, боже мой, бля! Вы уже историю слышали, да? До того, как вас узнали. А я просто, у меня прям начало клинить, когда он начал рассказывать, принял семью. Значит, ой, так, офигеть. Как звали? Как зовут? Ой, в общем, у нас было застолье. Еще раз здравствуйте. Так, ладно, Я очень рада, что показала вам яркий пример истории переезда. А также просто приятно познакомиться с человеком, которому всего лишь 20 лет, а у него в голове очень такие серьезные вещи, и у которого интересы не ограничиваются простым диваном или гаджетом. Спасибо вам за просмотр и до скорых встреч!